Добрый день. Сегодня у нас кофемашинка DeLonghi Magnifica 22.123. Она же может быть 22.110 или Magnifica S. Отличаются они по сути передней панелькой. Вот, другие кнопочки, но вся функциональность остается тот же самый. С чем она пришла? То есть во время работы раздается треск. То есть когда мелит кофемолка, она не намалывает зерна, а трещит при работе. Вот. Ну, перво-наперво надо, конечно, ее разобрать. Надо было снимаем бачок, снимаем заднюю крышку. Она держится на 6 саморезиках. Вот. Битка Т20H с прорезью по центру. Вот. Их выкручиваем, снимаем заднюю крышку. После чего тянем на себя боковые панельки, левую и правую. Снимаем их, они просто на защелочках. И потом снимаем верхнюю крышку. Она держится на один тут саморез, один здесь, то есть и один здесь. Два по бокам и два сзади. Вот. После чего снимаем ручку включения воды и снимаем носик для капучино. Он на зажимчике. Вытягиваем просто этот зажимчик и тянем на себя ручку, после чего поднимаем вверх, снимаем верхнюю крышку. И смотрим в кофемолку, потому как когда раздается треск, это все вопросы кофемолки. Тут достаточно хорошо видно. Вот эта непонятная деталь. Я не знаю, что это такое. Ну, похоже, то ли кусок пластика, да? Который заклинил кофемолку. Из-за чего она и трещит. То есть трещит, срабатывает механизм защиты, чтобы механические части, которые попали в кофемолку, не сломали ничего внутри нее. То есть ни пластмассовые детали, ни сточила жернова. Там предохранитель стоит, который срабатывает и не дает жерновам вращаться. Теперь надо разобрать кофемолку, то есть снять верхний жернов. Для этого выкручиваем в минимальное значение ручку вращения помола. И отверточкой, по-моему, Torx T15, выкручиваем центральный жернов. Снимаем это все, вычищаем, собираем в обратной последовательности и все, вы починили кофемашинку. Это достаточно простой ремонт, каждый может это сделать своими руками.